Взливаете да, да. потечки в купу, и схоже вы спускаетесь да, да. здесь вниз, и она ну, работается шире, так. Да, да. Вот мы идем идем, и тут мы понимаем, что я по карте смотрю, что нам надо вверх подниматься. Так направо я смотрю. И смотрю на эту гору и понимаю, что Ну это будет очень жарко. А гора градусов 80, не 70, 80. Ну, як градусів 80, це вертикальний підйом в 80. Да, так, це такий почти підйом. Ну так ви не залізете да. на 80, це вже, це, це вже якесь карабкання по горах, це вже треба декий якесь... так, Вот так, так ми і робили, Вот так і ми карабкались, Ми починали е, з ног, потом переходили на коліни, отдыхали, е, обратно раз. на ноги, где уставали, где, где на коленях подымались, подымались, подымались смотрели на это все такое было немножко дизмораль сначала а потом уже, ну еще адреналин играл типа, и идем идем дальше еще самые тяжелые были местами когда нападают ну, деревья я не знаю, как их, или от ветра, или нет старости падают, может и когда их нападает, если одно, то ничего страшно, ты его перелез и все. А если их нападает штуки 4 и они вдоль, ну то есть их обойти тяжело, и приходится uh -huh. через них лезть. А они, ну такие, бывают что по колено, бывает, что и по пояс. Ну что uh -huh. надо лезть, ну такое. Вот мы их поперелазили, обошли уже на вершину, на самую, на самый верх не лезли, обошли вдоль. Э -э Обратно була така, как поляна. Ну, кусочек такой, как светлая, нету ничего. Ми не йшли по ней, ну, старались не делать. А если що, то перебежками, где дерево есть. Ну, до дерева. До елки угу. там. Потом до елки, до, до другой. Ну, так вот такими, щоб на відкритих участках менше хто ну, нас видел. Угу. Це прикольно, що ну, ти от, що ти це розповідаєш. Бо людині, яка з міста приходить в гори, Ну, їй здається, ну впало там дерево, що там його переступити. Але ні, дерево ні, ні, величезне це, це, так, дерево величезне, і подекуди ти типу, під, під під ним не пролізеш, бо воно таке гільчасте. І через нього не пролізеш, бо там ти подекуди не можеш вхопитися за будь-яку із гілок, бо вона просто ламається. А як, и это ну, и довольно складно. а если их одна за одним, там стоят несколько штук, то из рюкзаков... Вот, а если их будет четыре, так... да, это уже проблема, ты уже смотришь и думаешь, ну, ты как бы два метра ползешь, там, ну, 20 минут, 30 минут, ну, одно дерево не можешь перелезть просто, okay. потому что оно одно, там сзади другое, и ты вот так вот. И ты понимаешь, okay. что обойти тебе надо тоже, это большой маршрут обходить, ну, а тебе надо все равно в эту сторону. Там, там, після того, як ти вже пролізеш через ці де... кілька штук, то там же привал треба робити, там же треба сідати якісь чайок, робити, відпочивати, ты віддали. Да. Я ще хочу сказати, що, да, от чувствуют е, що чувствовали, ну, так, подустали одразу привал, попили водички, посиділи, там, я пострелял маршрут, немножко отдохнули, поправили, ну кому що там надо, бо тому що за кожен сук буває кавер десь сползе, сползет, но, якщо він, ну, зацепишся. Там, ну поправлялись, то есть отдышались, попили водички и бывали привалы, что мы по 10, по 15 минут сидели, там по 20 даже были. Ну, чтобы передохнуть, чтобы силы не тратить вот так, ну прям постоянно. И бывало такое, что пройдешь 40 минут, час, раз, там 5-7 минут отдохни. И оно, ну тогда полегче и шло. Угу. Ну и вот... Э и шли мы целый день. А, мы даже еще остановились покушать, потому что много энергии потратили. И Малой говорит, давай, я говорит, кушать хочу уже. Я говорю, ну хорошо, мы остановились, покушали. Это уже где-то был вечер. Сейчас... Ну как вечер? Часа 3-4, наверное, вот так. Угу. Мы покушали и пошли дальше. Ну вот мы первый день дошли, нашли более-менее... Э, такую, ну, она неровная, ну хотя бы чтобы можно было палатку поставить. То есть, ну, нашли место. Это уже было 7 часов вечера. А уже когда ставили, уже Ну, не было сил даже, а еще кушать готовить ну, уже вечером. Уже не было сил не кушать готовить. Угу. Э, уже и адреналин, уже этот ажиотаж пропал, ну такое дизмораль большая была, хочется было просто спать уже. Ну, собрали силами, позаваривали сублиматы. Мы еще брали колбасу с собой, копченую такую, чтобы сублиматы, колбаса, там чаи, вот эти, которые как желе продаются. Угу. Мы, мы в метро брали там разные всякие ягодные, с мята есть, полуныца, ну много чего. Ты просто заливаешь водой, можешь холодной даже, если не хочешь кипятка. И оно вкусное, сладенькое такое. Ну вот мы покушали, легли отдохнуть. А я даже не знаю, сколько... Вот Я плохо, что не, про, не, не пролаживается полностью маршрут, но как он есть, как мы и шли. Я не знаю, сколько. Но у него на телефоне показал, у него там этот шагомер включен был. Я не знаю, как он считает, там, может, Брэша там... 18 тысяч шагов мы прошли. Но он мог еще считать, когда мы ехали на этом, что... Вібрація ж, може, ти ще там считав. Ну, думаю, що кілометрів 15 ми точно пройшли. Ну, це, це як мінімум. Це за цей день? За один день, так. Да. Ага. Так, ну може бути, чому б ні. Ну, Шагомір да, тобі та, там да. міряє неправильно, зважаючи на те, що ви там да. перелазили, трусилися, то воно вам там на кожному цьому кроці порахувало. Ну, це якийсь який да, евент. Це, це дуже хороший показник, тому що це еквівалент, скільки ви пройшли. Якщо його порівняти, мабуть, із реальним е, цим маршрутом, то він буде значно коротший. Там не знаю, 18 кілометрів за день, Ну, 15, якщо ну, пройшли, і, то і, краще. І, і, то... Я так скажу, ми були на адреналіні, на такій ефорії, що ми, ну, ми йдемо, а тим більше, коли ми вже. Поднялись на вот эту гору, что я говорю 80. Может, конечно, она, мне кажется, 80, может она 70 была. Но она была настолько тяжелая, что ну вот приходилось даже на колени вставать, ну, то есть ползти на колени. Просто палки берешь чуть ниже, и можно из колен тоже, ну, подниматься. Угу. И вот мы, мы были такие уставшие, уже приготовили есть. Лягли спать. Я думаю, что мы тоже давай встанем пораньше, чтобы рано выйти тоже. Проспали мы будильник, честно скажу. Были такие уставшие. Хотели там в 4 встать. Какие в 4? По-моему, в 6 или в 7 я только... В 7? Я в 7 где-то только встал. Мы то начали кушать, готовить. Ну, ладно, то такое уже дело. Начали свой путь обратно. Ну, собрали все, скрутили. Пошли дальше, вышли на гору, на одну из вот, э, ну тоже такой маршрут был уже, как бы после вот этого, что мы пережили, когда мы падали, там, кувыркались, то уже дальше чуть-чуть было полегче. Идем, и мы вышли на гору, мы ее обошли справа, а слева на карте была тропинка. Гору я потом тебе скажу. Угу. Ну. И мы по правой стороне ее обошли, ну как, не по хребту, не по самой высоте, а посередине, между низом и обратно. Все по зелени, старались все через зелень идти. То есть от елки до елки, чтобы не идти по открытой местности. Завершили угу. мы эту гору. И начались тоже там речки всякие маленькие и ты тоже постоянно через них пока перейдешь там перепрыгнешь и такая же самая ситуация спускались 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 и она впадала в большую речку прям в большую так впадает большая а после этой речки э, была дорога ее кстати на карте по моему не было э, на которой ездят ну, как ездит дорога. Так все думают, дорога. Я тоже думал, дорога. Все же думают, что там дорога, это там чуть ли не асфальт лежит. Там не дорога, там просто земля притоптанная. Ну, проехала там пару раз машина, ну вот это типа дорога. Но это они ездили, как раз потому что мы, когда и шли, слышали звуки, что там вдалеке ездит. И эта речка, ее ну, на сухую не придешь, надо было в любом случае ну, через нее идти, намочить ноги. В любом случае. И вот мы переходим эту речку, эта дорога, и мы поднимаемся на гору, и тоже трудности начались. Трудности из-за чего? Одна речка в другую впадает, ну, в большую в эту. Она как бы Т-образно впадает. То есть мы пришли с одной узкой, а впадает, впадает она прям, прям вот как Т-образный э, в большую речку. И угу. большая влага. И следующая гора, мох получается. Ну все в моху в, в этом. Полностью все. И он влажный, ну и скользко на нем, подниматься скользко. И обратно в гору, и оно тяжело получается. Вот э, тоже оно нас задержало, потому что вроде уже и привыкли в гору идти, а тут новая преграда, потому что оно скользкий этот мох. Он сползает на угу. плаги. Э, ну с горем пополам тоже. Мы дошли, кстати, мы дошли. Что мы сделали? А я еще забыл сказать, что вертолеты были. Но они в первый день. Два раза пролетал. Но он не летал над нами, он просто по своему маршруту летал. Потому что мы его слышали, но не видели. Ну, где-то, видать, у него там вылеты какие-то, маршрут у него согласован. И вот на второй день, вот мы возле этого МХА его слышали тоже, на второй день три раза летал. Вот, ну тоже мы положились. И в 3 часа дня мы уже были на точке э, по карте 106 метров от дороги. Uh -huh. э, мы как бы и планировали близко, ну, подойти, чтобы быстро перейти <laughs> на утро. Но мы не планировали, что мы будем прям очень близко. Uh -huh. Ну все, мы разложились, но лес уже был такой чуть-чуть пореже, то есть uh -huh. деревья пореже были. Мы возле речки расположились, еще подумали, ну покушали, все собрали, ну подготовились, еще подумали, я так думаю, палатку расстелять, ну разлаживать или нет, подумали, может... Переночуем в мешках, э, только в этих спальных. Все больше не будем типа палатку разлаживать. Может, ее видно будет. Я нарубал листья в этих такие, они как пальмочки. Я не знаю, как они называются. Вот они много а, а просто, а папороть может. Да, наверное, да. И вот я его нарубал, так поналаживал, так позакрывал, чтобы думаю мало ли что. И лягли же мы в мешках, покушали, я говорю, смотри, будем отдыхать. Хотя можно было уже, мы были рядом, я говорю, ну мы утром, как мы договаривались, говорю, мы планировали, давай на утро. На утро мы планировали э, на 4 утра. Он говорит, хорошо, все. И тут вертолет значит А, мы слышим, как ездят квадроциклы, мотоциклы ездят. Ну, дорога же рядом. <гум> И тут уже, конечно, такой каждый шорох выслушаешь, ну, потому что такой путь проделали. И тут начинается, ну, я смотрю, тучи заходят, заходят тучи, тучи, и начинается, ну, холод начинается, ну, так uh -huh. чувствуешь, уже прохладно начинается. Дождя нет, еще даже грома не было. Я разбудил Малого, говорю, давай этот, давай Ура. палатку расстрелять, потому что мы сейчас, ну, не то, что мы. И мы начинаем ее быстро разлаживать, все, засовывать туда спальники в палатку. И уже начинается дождь. А дождь начинается, я не думал, что он такой холодный. И у меня уже зубы закатят. Но мы успели, короче, залезть так. Мы сидим, я кушать нагрел вечером как раз на грелке. И, ну, чуть-чуть подогрели эту палатку. Но я говорю, слушай, ну это нам плюс вообще. Плюс, потому что вертолет летал, и он улетел. Все, вертолета не будет, э этих не будет, дронов не будет, но ну, ничего не будет, в дождь никто не полетит. Я говорю, наоборот, это нам плюс. Пускай идет дождь. И он ночью прекратился. Э спали ну, плохо, потому что ну, готовишься к выходу все-таки, что уже тут чуть-чуть осталось. И в 3 часа ночи я будильник завел, встаю, и вот это мы ночью в палатках не включая света. Периодически я подсвечивал. Я взял и фонарик, мы, мы купили и с красным лучом, но он не пригодился. Взяли зажигалку, ну, у нас было по две заж... по... у каждого по зажигалке и спички. Зажигалку вот эта китайская обычная, где вот этот фонарик беленький, но он еле-еле светит. Угу. даже а... хорошая идея. Так, парочку таких штук взяты. Да, и он, он так светит, ну, плоховато такой от него нет ни луча ни большого ничего вот он в палатке мы там потихоньку подсвечивали сложили все палатку мы сложили ну вещи которые уже все мы палатку мы сложили оставили там ну свернули под дерево запихнули чтобы там не сорить ничего кроссовки малой тоже убил все то есть оставили и вот эти вторые ботинки запасные уже достали ну я достал ему сухие он пошел сухих уже а я уже, они у меня уже были мокрые, но мне было уже все равно. Я когда лежал, ну, спал возле 100 метров от дороги, и понимал, что там еще до границы, ну, пускай 250, то думаю, ничего страшного, и в мокрых похожу. Ну и вот, мы собрали все это, сложили все, что нам не нужно. Баллон мы оставили, горелку сложили тоже. Ну, короче, избавились от того, что тяжелое такое самое, и что нам уже точно не пригодится. Uh -huh. Все, мы собрали, где-то это было уже начало пятого, пока все пособирались, все, начало пятого. А еще темно начало пятого. Угу. Uh -huh. Я вот этим, ну, как мы и шли, ну, мы слушали, что, ну, никто не ездил, вообще никто не ездил, не было ни квадриков, ни мотоциклов. Я периодически этим же фонариком перед собой раз включу, посмотрю, что там, ну, там метра на три, что ничего нет, и все, иду. И он идет за мной, а идет за мной прям... Ну, старается впритык, чтобы. Потому что не видно ничего. И тут мы быстро вышли на эту дорогу. Ну, вот как дорогу? Земля. На землю. Я, я просто чтобы, ну, знаешь, все представляют. Я тоже себе думал, ну, дорога там какая-то будет, ну щебень лежать будет, наверное, там еще. Там, ну, просто, ну, земля mm -hmm. наезжена. Мы вылазим на эту дорогу, и вверх получается, сразу через, ну, на той стороне дороги, подъем вверх и сосны вот это самая страшная вещь была, наверное, после вот этого подъема первого, что темно, а сосны, как тебе объяснить, они растут, они срослись, короче, между собой, получается, вовнутрь, ну, ветки, ну, то есть она плотная такая. Это альпийская плотная. сосна, она растет, она единственная, которая выживает на таких высокогорьях. Из, из сосны. Альпийская сосна, и она утворяет сутильный э, покрив сосенный. Получается, что ну, как, там, где столб начала этой сосны, там еще можно провалиться где-то ну, ногой ну, по колено точно. А ветки настолько плотные, что мы двигались по веткам. Mm -hmm. ну, да, мы даже на землю ну, редко, когда наступали. Я же хотел сказать, чтобы ну, зрители поняли, это когда, допустим, концерт ICDC приехал, и ты только зашел, а уже все уже гуляют, и тебе хочется пройти вперед. Вот, вот этот это приблизительно вот это сосны эти. Ага. И получается, они, они, ну, я же говорю, они выросли, то есть ветки одной уже возле столба другой. И ты с вот этим сопротивлением пытаешься идти. Пытались с этими палками. Я уже даже пролазил между ними, между ветками, одними и другими. Ну, это было самое страшное, потому что ты идешь метров 10, прошел, а устал, как будто ты прошел, не знаю, километр. Ты у тебя дышка, вод, ну, воды хочется пить сразу же. И я такой думаю, да Та ты что, думаю, что мы тут и умрем, потому что если, думаю, еще такое будет и на румынской границе такое будет, Думаю, да не, мы, ну, мы не сможем его пройти. Ну потом уже думаю, ладно, собрался. Был прикол даже такой, вот идем, идем, ну как, пол, там где ползем, где стоим на этих, на ветках этих, переползаем. И я уже завис на этом, на сосне, где-то зацепился рюкзаком и просто висю, даже ногами не, не, не дотрагиваюсь. Выкарабкался, выкарабкался с него. И стал, ну, дышу, ну, отдышу, отдышаюсь, потому что... И малой так же самое, висит на это. И он, ну, еще темно, он не, не видит, и говорит, не спеши, не спеши, я говорю, а я тут рядом. А я смеюсь, потому что он висит на этой ветке. Я говорю, а он говорит, что ты смеешься? Так я только что на ней висел, теперь ты висишь на ней. Ну, достали, достали помог ему этот перешли мы с горем пополам эту, эти страшные сосны, эти, это, это было ужасно, конечно. Это самое, наверное, ужасное, потому что они мне казались непроходимые. А по... А, еще нюанс. Я когда еще в этих елках мы останавливались, потому что мы часто останавливались, мы так пройдем немножко, и раз, говорю, давай останавливаться, бо мы много сил тратим. Я смотрю э, по карте, раз, а мне, короче, показывают по карте, типа, вы назад идете, ну, в Украину. Ага. А я, ж четко, а я четко понимаю, что не, я ж не назад. Ну, типа, надо вам разворачиваться в другую сторону. Прямо вот напротив. противоположное. Я говорю, нет, нет, Идем, идем, как и шли. Но это было очень короткое. Я не знаю, сколько там, может, шагов 10, вот это так показывало, 15. А потом оно нормально уже. С горем пополам мы перешли уже. И вообще, это мы перешли вот по вот этим соснам. Никакой ни ягозы газы не было. Никакого столбика даже не было. Я даже уверен, что там даже звери не ходят, потому что я не знаю, как они там будут ходить и чем они там будут питаться. То есть вот, вот здесь я не знаю. Там ну, пройти даже маленькому тяжело будет. Мы перешли и э, задача наша была дальше по карте я посмотрел, что есть уже на румынской границе тропа. Ну и мы так наискось вниз пошли к тропе этой. Ну там пунктир нарисован, но я же не знал. Тоже угу. с горы уже, ну уже деревья, они реже между собой. Где вырублены, где реже. Спуск, ну такой бывает крутой. Ну уже после того, что мы прошли, то было все ну, детское. То есть то все уже, что по угу. прямой идешь. Очень легко было. И когда мы уже вышли почти на эту тропу, я уже понял, что это за тропа, это было, ну как вырубка леса. Ага. А так как прошел дождь, э, ну туда проехать, видать, нельзя, и машины не выезжали как раз под утро. И получается, мы идем, на ну, где вот ездили машины, там собирали лес, там какие-то на наш спецтехника, которая тоже там. И идем по этой жиже, потому что уже вместо дороги началась жижа. А еще нюансы связи нету. Мы уже хотели, мы вставили карточки и хотелось, ну, родным же сообщить, что мы, так. мы вышли уже. Шо что, вы уже герои. Что да, мы так. уже тигры. Что да, мы тигры уже. Что вы уже герцкие А нет, нету, нету связи. Я говорю, ты напиши смс маме, чтобы, ну, жене, чтобы чтобы мы как только где-то связь поймаем, чтобы она первая отправилась, потому что мы же не можем идти с телефоном, просто периодически достаем, смотрим, но говорю, чтобы она хотя бы э, получила уведомление, чтобы... Ну и вот мы спускаемся, я назвал это не дорога, она там уже после дождя и ручейки такие начались, ну такая жижа, я назвал mm -hmm. ее жижа, жижа свободы. И идем уже, уже все. У меня настроение хорошее, у малого не очень, он такой уже, ну, не очень он еще не осознал, что он уже все, что он уже на воде, что он уже свободный. Угу. Я уже, я уже понял, что мы на свободе, я уже понял, что кто там побежит по этим екамм, по снам, потом еще вот это вниз, по этой жиже, так кто там будет бежать? Никто, ну никто не захочет пачкать свою форму. Не, не, то точно. А о три годині ви перетнули кордон? От э, где-то в пол седьмого мы перешли. А, радостненько. О, какие вы крутезные. Да, да, да. То есть мы в четыре, ну не в четыре, там начало пятого, где-то мы начали в 15 минут пятого стартовать. Нас вот эти сосны очень сильно задержали. Мы быстрее. Там э, до дороги было сто и еще двести пятьдесят показывал до границы. Ну плюс, чтобы зайти до границы. Ну, то есть там mm -hmm. идти было очень-очень мало, но эти сосны они очень-очень сильно ну, задерживали. И все, вот мы не спускаемся. А я еще по карте смотрю, там такой значок, как э, автомобиль нарисован. Я такой говорю, смотри, мы сейчас на эту тропу, ну где вот э, лесорубы эти, где вот лес рубает. Говорю, мы uh -huh. сейчас выходим, вниз, вниз, вниз. Там говорю, смотри, ну, дорога. Говорю, видишь, там машина нарисована, там заправка, мы сейчас как ся... позвоним. Ну, Wi-Fi возьмем, позвоним, и вызовут эту полицию до фронтера это. Я его так подбадрил, он такой думает, ну вот, вот, все, тяжело, ну, легче идти, легче, легче. Я сейчас расскажу, я ошибся, нет никакой заправки, там и не было никогда. Да, да, там в заправки. И вот мы спускаемся, спускаемся, узкоколейку встречаем мы. Ну, уже мы спустились, ага. долго уже спускались. Встречаем узкоколейку. Я смотрю, думаю, какая узкоколейка, что это оно тут, как оно тут. И, короче, мы идем, идем, говорю, давай будем идти. Были какие-то, ну, пару избушек, но это, я так понял, рабочие, но никого не было там. А еще ж обратно